автобус, в том числе и Мерседес, о котором вы говорите. Хотя он не принимал участь, но по объективным показаниям свитки, очевидцев и самих затриманных, он находится на втором плане, прикрывал, может Значит, но ну и устанавливаем другие транспортные засобы, которые в тот момент находились в том месте. Которые и хотим вернуться до громады доводии по-перше у которых есть и видео регистраторы на данном нам информацию стосовно именно объективности той информации которую мы сейчас забрали и со свитки и со стороны задержанных потерпевших и самих задержанных нами участников данного конфликта на сегодняшний день нами установлено за одного боку пять человек конфликту с другого боку, нами уже установлено 6 участников конфликта, два из которых, не приходящие до сведомости, в вмерли в лекарне. Один с кулевым поранением головы, другой с кулевым поранением груди. Значит, лек... один из участников конфликта с другого боку находится также в лекарстве не обратился с медицинской помощью в лекарни и ему надана медицинская помощь, он в стабильном, нормальном состоянии, значит, спелкуется со следствием телесных таких волны памяти, поранений у него нема, есть зафиксированные телесные повреждения, спричиненные ему в результате разлета стекла он находился в автомашине поранения и несколько поранений у него от травматической идеи застосования спецзас пули травматичные резиновые пули. Значит, одна из пуль на пули была вручена у него в голове. из-за чего произошел пуль? значит учитывая там следствие я не могу комментировать причину возникшего конфликта. Скажу только одно, что это не связано с какими-нибудь этничными разборками, а также с какими-то будь якими сферами вплыву, распадила между участниками данного конфликта. Один гах речь вчера шла, там были деньги в машине? В машине при огляде грошей не обнаружено. Ну, я имею в виду грошей, которые можно судить, что там из-за грошей напали там, в результате разбиного напада и все. Банально на сегодняшний день зафиксировано это между определенными лицами с одной группы и с другой возникли правовые и между собой, которые привели к некоторым конфликтным ситуациям вот такого порядка. И это возник у, буквально спонтанная э, ситуация с данного привода. То есть один не захотел выйти на встречу для того, чтобы принять решение окончательно по поводу борговых обязательств. А кто нему должен был? Тайна следствие пока она установлена. А была выручена зброя? А? А была выручена зброя? Да, в результате проведенных оперативно рушковых заходов нами была отримана информация и выучена сброя. Чешская сброевка, калибр 7,65 мм, импортного производства. А боевая Это боевая сброя, нет. никакого дозыва Не на нее нет. Она незаконно зарегистрована. Да. Прибывала сейчас по номеру и по кулям, и к вылучены из трупов, и гильз, который на месте происшествия найдены на его автомашине, и в самом пистолете, Это с магазином, с семи патронами, в том числе... Пістолет був заряджен фактично для використання, для використання. Тож патрон-патроники був, значить, семи патронами. Значить, привласнюється по обліку ДНКЦ на предмет використання в інших конфліктах предметом можливого де знайдений на місці пригоди нерозкритий злочин, в тому числі викраденна зброя. Скажіть, ці хлопці, були при ті, що нападали збитыми Военные были таких то романских формулирований. Я хочу вам сказать одно. Ну, что объективной информации она поширится с разных комом и может быть недостоверна. Значит, первоначальная эта информация, которую вы что там и тому подобное, она сдебещивала не имела места так объективно, на том самом месте, как есть. Но я в связи с тайной следствием не хочу комментировать подальше события. Я понимаю, что преступники могут слышать, адвокаты, и все, и выработать тактику, стратегии за своей захостью на месте привода. Тому зафиксировано только то, с вашего привода, на мой взгляд, и... Погляд, и за той информацию, которая есть, данные участники конфликта не относятся будь-яким э, громадским формированием. А они не мешканцы области? Они области, области и в основном места. Все, э, как говорится, спортсмены. Э, активная жизненная позиция, самоутверждение. Ну, обидели там человека. Вот как-то они собрались вместе для того, чтобы показать, что есть какая-то сила, потому что понимают, что если кто-то должен чему-то кто-то отдать, и связано это с этническим каким-то вопросом, то может быть этническая группировка собраться и оказать сопротивление. Вот, возможно, с этой с точки зрения там где-то какие-то моменты были. Но абсолютно и ну да, певно я не могу сейчас больше сказать. Сколько Про человек? Причину и знахождение там, а? Сколько человек еще ищет? Ищем. Значит, по материалам, собранным следствием и оперативно-расным заходом, нам еще устанавливаются, устанавливаются анкетные данные еще шести человек. Значит, мы знаем имена, знаем предварительно анкетные данные, но установлено нами сейчас и не задержаны еще два участника среди четырех, которые нам сейчас установлено задержаны. Вот так даже пять, двое еще установлено и еще ищем вот, пятерых. Там, пятерых, которые пятерых, это ввиду, ввиду будет там и водители вот. и те, которые находились не принимали участие в самом хулиганских действиях по нападу на саму автомашину, поскольку здесь порушено криминальное проведение за ознаками статьи 115, частины 2, при чаще обстоятельствах смерти двух и более лиц с использованием вогнепальной зброи. Так, ну и еще порушена криминальная справа за ознаками хулиганства с боку осіб, які Розпочали. конфликт и перешкоджали руку транспорта и фактически пытались вытянуть громадян с этой автомашины в результате чего и настал этот конфликт. А скрипта как их доставили до дитячей лекарни? что вы имеете в виду? Ну, то есть, марка была, ну, це, це, на ней, на Нам Нами установлена сейчас автомашина Мазда, затримана. Да, выученные речевые доказы указывают, что на этой машине перевезли, перевозили одного из раненых, который в больнице впоследствии умер. Задержаны те лица, которые перевозили, их, значит, они одного доставили одной машиной, другой, другого раненого доставили другой машиной. Значит, сейчас идет поиск других лиц, лиц которые причастны к этим вопросам. А да, мы чуть уточнить? То есть получается, не только был белый Буз и черный Мерседес, а еще и Мазда и я... еще одна машина? То есть там была целая колонна я, я не скажу, что там был Мерседес. Еще раз вам объясняю. Я не Вы сказали, что он уже ищется. Нам ищется для того, чтобы установить причастность его туда, к этой конфликту. Поскольку лица, находящиеся в автомашине, не препятствовали действиям, на сегодняшний не и с машины не выходили. Нас зафиксировано, кто принимался тех автомашин, две автомашины. Одну мы задержали, вторую мы ищем, третью и четвертую автомашину 네. мы устанавливаем для того, чтобы проверить нахождение их там на месте происшествия ихняя роль, кто там был в машине, выходили, не выходили. Потому что это вид было скоротечно, быстро на зупинке транспортного средства на червоном колере, значит, светофору. Поэтому нападники использовали ствердження одного из потерпевших газовых баллончик. А также мы зафиксировали нами на месте привода, знаем, мы с травматичной сброей и один из магазинов пистолета, прирубленного для нападок потеряли. Ну а гильзы уже установят с разных пистолетов, стрельба велась, травматичность была, или с разных пистолетов, или с одного пистолета. Сейчас экспертиза там проводит работу. А сколько людей было в Ланосе? В Ланосе было водитель и с ним три пассажира. Э, То есть забрали одного потерпілого, что то, что вытянули двое, были на месте. Беспосредственно. А четвертый. Да? Объясняю. Водителя автомашины, когда остановили машину, заблокировали движение, я же объясняю, я не могу рассказывать того, что версию, сам, нет, не, сам не механизм всего происшедшего. Объясняю, что э, трое э, людей, которые находились в автомашине, они фактически не имеют никакого отношения, нами предварительно установлено, к тем событиям, которые произошли. Они оказались не в том месте, как говорится, не в том месте и не в то время нахождения. Они подвозили человека, который и стал, стал причиной этого конфликта. Поэтому к ним никаких заходов особо не предпринимали, просто блокировали их, чтобы они, возможно, не оказывали сопротивление, тем более один из них имел этническую тоже, внешность, яркую такую, поэтому они подумали, возможно, они все вместе, и поэтому такая случилась ситуация. А этот не хотел выходить из машины, в результате чего все там происходило, дальнейшие события.